привет! С нами снова загородный дом. Хочу показать, как я обустроила в домике зону камина. Дом достался мне по наследству. Ему более 60 лет. Это саманный дом, обложенный кирпичом. И мне захотелось сделать в нем внутри такой антураж, вот поддержать этого старого дома, старого города. Вот на этой стене сохранился, когда-то дом отапливался печью обычной. И здесь сохранился вот этот печной угол, в общем-то дымоход, который уходит на чердак. Но на чердаке он уже разорен, его нет. Конечно, были мысли о настоящем камине, но все это хлопотно и дорого. Пришла идея обустроить угловой камин. Такая зона отдыха, кресло, столик. А эту стенку я подчеркнула обоями под камень, под старый кирпич. Получилось вполне мило. Он сочетается с потолком подвесным, вот с этой люстрой и этими ламбрикенчиками. Я их избрала для антуража вот в старом доме. Со светильником. И можно здесь полистать фотоальбомчики. Получилась такой имитация старого дома. Все, всем привет!